На конкурс дети читают стихи «Савин Иван, 7 лет, родной город Смоленск». Огни Барто, дождь. Мы ходили по грибы, забирались под дубы. Вдруг дождь, да какой, стала просека рекой. И я гляжу из-под плаща, как трещают и трепещат. Гнутся ветки на весу, дождь в лесу, дождь в лесу. Нету больше тишины, мы стоим оглушены. Ливень с ветром пополам льет по векам, по стволам. Ветер, ветер захлестал, листья все перелистал. Дождь в лесу, дождь в лесу, ни грибы домой несу, одни дождинки на носу.